Всем добрый вечер. Очень рад вас здесь всех видеть. Надеюсь, вы пришли сюда, потому что вам что-то интересное узнать. Ну, на самом деле, я бы не сказал, что я бы что-то конкретное. Я не хотел бы читать лекцию, никаких тут интегралов по контуру я там выписывать не буду. Там никакой rocket science, никакой сложной математики не хочу сказать. Я бы скорее хотел бы рассказать про какие-то, может быть, общие вещи, общие тенденции развития программирования, то, как все меняется и к чему оно придет. Ну и в первую очередь, мне, конечно, интересно, если вот у вас есть какие-то вопросы, вы можете начинать прямо сейчас задавать. Может, вы услышали, что я, занимался каким-то, было дело такое в моей жизни, проектами, там какие-то ВКонтакте, Телеграмы, еще некоторые менее известные проекты. Вот. Но на самом деле во многих областях программирования мне довелось поработать, то есть и сисадмином, и тестером, и антиспамом я занимался, и блокчейном я позаниматься успел. Вот. Поэтому на какие-то вопросы я могу отвечать. Вот. Может быть, уже есть какие-то вопросы? Кому-то сразу в голову. Да? Есть какие-нибудь проекты, которые еще засекречены, но вы бы могли нам рассказать, что еще новое, Telegram второго поколения? Telegram второго поколения? Ну, нет, я могу порассказывать про проекты различные, то есть сейчас вы слышали, что развиваются блокчейн-проекты активно, вот, но есть платформа Тон, в ней я, к сожалению, не участвую. Я участвовал в другом блокчейн-проекте, то есть я могу поговорить про то, например, вы слышали, 51% атаки, бывают? Ну, там в блокчейне есть такая страшная вещь, что большинство блокчейнов, они требуют каких-то усилий. В общем, они съедают большое количество электроэнергии для того, чтобы они работали, прожигают просто. Вот даже лет 5 назад уже предлагали батареи, какие-то очень эффективные устройства. Можно было бы их совместить, они бы майнили, там какие-нибудь биткоины зарабатывали. Проблема, к сожалению, есть вот в чем. Если кто-то сумеет прожечь больше электричества, то он с этим блокчейном может делать нехорошие вещи. Вот, то есть все это электричество, оно на самом деле тратится в каком-то смысле не в никуда, оно тратится на защиту этого блокчейна. То есть защита блокчейна заключается в том, что чтобы его подделать, нужно сжечь больше электричества, чем сжег тот, кто этот блокчейн строил. Поэтому-то все так и жгут активное электричество. В надежде, что может что-то больше получится. Я все-таки, знаете, предлагаю, пусть Андрей Сергеевич сначала что-то поговорит, потому что это более интересует всех, наверное, чем частные вопросы. Давайте. А что у меня еще? Любой является частными вопросами, понимаете? Нет, давай что-нибудь расскажи из истории. Ну что я могу рассказать из истории? История, как мы стали чемпионами мира, зачем так получилось? Сначала занимались математикой, потом, смотрите, какие-то программирования, какие-то компьютеры привезли. Пришлось учиться на них что-то делать. Не пришлось, интересно было. То есть, в наше время, на компьютерах они были существенно медленнее. То есть, как сказать, медленнее? Формально были в 100 раз медленнее, но работали на самом деле быстрее. Это мало кто сейчас понимает. Я не очень понимаю, почему сейчас современные компьютеры работают так медленно, несмотря на то, что их производительность в несколько сотен раз больше. Но факт остается фактом. По сравнению с вашим домашним компьютером, один сервер того же ВКонтакте, если взять, он раза в 2-3 производительней, но он справляется с данными 10 тысяч пользователей спокойно совершенно. А какой-то домашний компьютер, большинство, по крайней мере, из существующих, они не справляются с одним Хромом или Firefox'ом. Это самые страшные, видимо, программы, которые сжирают все ресурсы. Я не знаю, почему так, но 20 лет назад компьютер с частотой тактовой 40 МГц и 8 мегабайтами памяти прекрасно работал в интернете, прекрасно показывал странички через модем на скорости 14 килобит, и все работало. То же самое, поисковик, правда, другой был, не Google, там была Альтависта такой поисковик. Не было, красивых, движущихся, прыгающих реклам, этих выпрыгивающих, этого не было, полупрозрачных круглых окон не было, тоже нельзя было сделать, окна были квадратные. А в целом, эти JavaScript, такие универсальные, супер, конечно, они не так удобно выглядели, но в целом я не сильно понимаю, что произошло.
Вот. С другой стороны, на тех компьютерах, если требовалось решить какую-то более сложную задачу, то требовалось, может быть, чуть больше времени подумать. То есть не было такого большого количества библиотечек, которые можно раз, два, три там собрал, да, и что-нибудь быстро запустить. Поэтому процесс разработки каждого ПО, он был требовал большего, как сказать, изобретательности, что ли. Может быть, был менее рутинным. Но на самом деле, есть у меня такое ощущение, что сейчас, может быть, тенденция качнется в обратную сторону. Сейчас вот вы видите, нейросети появляются в нашей жизни, начинают там обыгрывать в шахматы программы предыдущего поколения. В Го даже вот выигрывают уже нейросети. Вот. И, есть у меня сильное подозрение, что нейросети скоро начнут просто писать вот эту рутинную часть, они возьмут на себя программирование. А что же останется человеку тогда? Человеку останется, вот, как в свое время говорили, компьютеры должны работать, а люди думать. Вот, думать в том плане, что направлять, так сказать, развитие того, что происходит, вот, давать задания, это все-таки нейросетям будет сложнее пока делать, мне кажется. То есть, если правила более или менее четко определены, ну, как в какой-нибудь игре, там, типа шахмат, то тут нейросети полегче будет справиться. А если нужно фантазировать и изобрести что-то, чего еще не существует, то тут некоторое время все-таки человек еще будет опережать. Ну, я не говорю, что это будет всегда. Я говорю, что там, в ближайшие 20-30 лет, наверное, еще все-таки. А что там будет через 30 лет, загадывать страшно. Вот некоторые говорят, что технологическая сингулярность произойдет, что там развитие будет все быстрее и быстрее, и в конце концов мгновенно человечество откроет все, что только бывает. Ну, сингулярность такая штука, может, наоборот, вообще все взорвется, и как бы большой взрыв тоже сингулярность, да, только не технологическая, а обычная. Вот. Может быть, человечество уйдет куда-то в другие измерения. Есть теории, конечно, что наоборот будет нарастать, так сказать, сила сопротивления. Вот и так уже сейчас видно, что люди тонут в море информации, и будет развитие идти все медленнее и медленнее, от распространения информации начнут происходить некоторые неожиданные эффекты. Вот. Про это тоже можно будет поговорить, если будут какие-то вопросы. Ну, тут никто не знает, но, скорее всего, программирование будет требовать уже меньше таких рутинных навыков, и больше будет у вас оно требовать, конечно, интеллектуальных навыков. В том числе вам, скорее всего, потребуется достаточно глубокое знание математики. Вот. Не знаю, как насчет конкретно современного алгоритмического программирования. Вот. То есть именно вот каких-то уже написанных алгоритмов. Но, скорее всего, вам нужна будет математика, и вам нужно будет, конечно, навык командной работы, потому что в одиночку, что делают вот эти вот современные программы, иногда, как говорят, без пол-литра не разберешься, да. Вот. Ну, то есть, по крайней мере, вот я про себя могу сказать, практически во всех проектах, которыми я занимался, включая ВКонтакте, Телеграм и некоторые другие, мне требовалось знание теории вероятностей на довольно неплохом уровне. Вот, казалось бы, где там во ВКонтакте теория вероятностей? Ну, например, там было замечательное место, вот, ну, раньше-то, вы знаете, что там рекламы ВКонтакте было не так много, но там на определенном этапе сначала было чуть больше, потом стало совсем мало. Вот когда стало совсем мало, на самом деле в какой-то момент за год прибыль компании от рекламы выросла в 17 раз. Вот прям за год. А рекламы стало очень мало. Потому что для того, чтобы эту рекламу показывать, были использованы как раз глубокие математические методы. Там у нас даже был такой листочек вот, формата А4, на котором мелкими буковками были ручкой написаны различные формулы. И когда приходили рекламодатели и спрашивали, вот, а как же это работает, ваш рекламный движок, мы показывали этот листочек и говорили, вот, значит, ну там интегралы, всякие уравнения, там ряды какие-то суммируются. Вот. Ну вот он действительно так работал, и когда это было написано, прибыль выросла в 17 раз. И вот там, да, был глубокий TR-вер, а TR-вер влечет за собой мат-анализ, естественно, чтобы работать с TR-вером в непрерывном случае, то требуется мат-анализ неплохо довольно знать. Ну вот это один из примеров
не единственный пример, потому что некоторые структуры данных, которые используются в ВКонтакте, они используют случайные числа. И для того, чтобы проанализировать, как эти структуры работают, тоже TRVer неплохо бы знать. Вот. И вообще, на самом деле, это такое довольно перспективное направление. Алгоритмы, которые рандомизированы. Хотя вот они, конечно, возможно, вытесняться будут нейросетями постепенно. Но как бы нейросеть тоже с точки зрения программиста это некоторый черный ящик, которому нужно как-то подогнать какие-то числа, вот как-то вот пошаманить. И вот тут тоже потребуется некоторый анализ получаемых результатов, с которым, возможно, через какое-то время тоже справится та же нейросеть, но на текущем этапе вот без TRVer точно никуда. Вот. Еще хотели, да, про то, как чемпионом мира стать. Ну, знаете, тут как бы... Что можно сказать про то, как чемпионом мира становятся? На самом деле надо просто работать. Тут никакого рецепта нету. Судя по тому, что я обычно вижу, подавляющее большинство людей имеет очень высокие способности на самом деле. Но почему-то часто так происходит, вот это вот мне не очень понятно. Возможно, это вот как бы поговорки, которым всем учат, что лучше там синица в руках, чем журавль в небе. Ну, это до определенной степени верно, но, к сожалению, часто эта синица, за которой все гонятся, она уж совсем прям в руках. Вот человек имеет большие способности, но вместо того, чтобы со своими способностями начать работать и начать ставить себе все новые и новые интересные задачи, он выбирает там какую-нибудь, неплохо на его текущем уровне оплачиваемую работу, там где-нибудь в Гугле или Фейсбуке 8 часов в день, ну и, в общем, особо не заморачиваться, ну и уходит куда-то в сторону. В результате его большей части способности становятся не очень востребованы. Но я не знаю, у меня есть такое ощущение, что всякие Гуглы, Фейсбуки сознательно поощряют такое, вообще крупные компании, в том числе российские и международные, они поощряют такой вот подход, потому что, во-первых, есть шанс, что если они всех талантливых людей загонят к себе, то этот талантливый человек у них что-то придумает. На самом деле не очень важно, потому что компании и так есть что делать, и, скорее всего, они будут делать то, что они хотят, а не то, что вы хотите, если вы в такую компанию попадаете. Нет, я не говорю, что это плохой способ, вы стабильно обеспечиваете себе жизнь. Второе, да, Google особенно в этом замечен. Вот. Ну и другие компании, наверное, тоже. Microsoft, в принципе. Они очень любят скупать то, что может составить угрозу конкуренции их бизнесу. То есть если есть какой-то успешный проект, который начинает вот-вот приносить какие-то результаты, то такие вот крупные американские компании, они берут этот проект, просто на корню покупают, всех делают своими сотрудниками. Ну а дальше про этот проект в большинстве случаев мы особо не слышим. Но он либо как-то тихо интегрируется в бизнес самой компании, либо вообще исчезает и закрывается через некоторое время. Ну вот, я, конечно, да, понимаю, с другой стороны, тех людей, потому что если вы делаете свой проект, то это очень тяжело, это требует большой отдачи, иногда просто вот не спать по ночам приходится. Тот же Telegram, у нас было такое вот через полгода после старта примерно, у нас были сутки, за которые зарегистрировались 5 миллионов пользователей. Вот. Но при этом большая часть, почти все из этих пользователей, их нужно было разместить где-то на 40 штук серверов, больше не было. Ну вот вы, да, осознаете, какая нагрузка на один сервер приходилась. Ну и практически это получилось у нас. Вот. Там единственное, в одном из дата-центров пришлось там где-то на час отключить картинки. На самом деле, там проблема была в том, что из-за большой нагрузки мы, знаете, как Чукча в поле чудес. Угадал все буквы, но не смог называть слово. Да? Вот мы все придумали, что нужно для того, чтобы и без этого справиться, но сделали не в том порядке. Часто у программистов бывает такая беда. Вот. Из-за этого все-таки один из узлов не выдержал, пришлось картинки на час отключить. Но после этого уже проблемы не было, после того, как все сделали. Вот. Но это было эти сутки, это была жуткая вещь, потому что, всей команде пришлось там эти сутки практически не спать. Вот. Там,
некоторые с температурой 39, и вот это вот такое вот безумное просто было время. И почти в любом проекте успешном, да и неуспешным тоже, есть такие моменты, которые действительно требуют вот такого вот огромного вклада. Ну, собственно, успешный отличается от неуспешного тем, что успешный смог справиться, а неуспешный не очень в такой ситуации. Вот. Нет, но тут есть, конечно, другие риски. Когда вы начинаете любой проект, то даже если будет идея супер идеей какой-то суперской, то вероятность успеха все равно больше 20%. Никто вам не сможет гарантировать. И в принципе, даже вот если смотреть, как инвесторы думают, да, когда они в проекты вкладываются, они делают обычно так. Вот если этот инвестор, который какие-то вот финансирует небольшие стартапы, он обычно берет, выбирает там под 100 проектов, и для него хорошим результатом является, там, если там 3-4 из этих проектов выстрелят. Но зато эти проекты вырастут во столько раз, что это отобьет все вот остальные неуспешные там 95 проектов, да? И это как бы нормальная типичная ситуация. Поэтому, как бы, если вы вдруг начинаете какой-то свой проект, если вы решили все-таки погоняться за журавлями, ну, я вот по своему опыту скажу, журавли не так далеко, как кажется. За ними можно гоняться и гоняться, как бы. Нельзя гарантировать, да, но можно гарантировать себе довольно неплохую вероятность, если не забывать о том, что человек способен учиться новому не только в той ситуации, вот, когда для вас почти все знакомо и привычно. Но на самом деле человек – существо уникальное, он может какие-то новые вещи узнавать даже в ситуации, когда вообще все вот совсем непонятно. Просто для этого нужно в себя верить. На самом деле вот часто у людей срабатывает какая-то, я не знаю, защитная реакция, что ли, когда вот более 5% вещей вокруг, они неизвестны, человек, ну, я не знаю, начинает думать о чем-то другом, может быть. Вот это вещь, которую можно в себе победить. И, в принципе, вот участвуя в каких-то соревнованиях по математике или по программированию, вы будете постоянно оказываться в такой ситуации. И вы можете как раз на себе, вот почему мне нравятся какие-то соревнования. Вот с одной стороны, да, некоторые из этих соревнований, они превращаются в такой большой спорт уже, да, и требуют постоянной работы, постоянных тренировок, как там, я не знаю, у футболистов. С другой стороны, чем мне не нравится, это что вас постоянно ставят в ситуацию, в которой нужно в каком-то смысле победить себя, перешагнуть какой-то рубеж. И человек, он вообще развивается скачками. То есть вот идет на каком-то уровне, потом раз, и происходит осознание того, что а вот все, что, оказывается, вот это вот казалось очень-очень сложно, оно на самом деле просто. И вот если посмотреть, как развивалось соревновательное программирование, вот одни и те же алгоритмы, некоторые алгоритмы, вот, которые сейчас пишутся, там вот приехали студенты сильнейшие с близлежащих стран, там, с российской сильнейшей команды, и пишут сейчас за 5 или там за 10 минут. Вот когда я был школьником, про эти алгоритмы говорили, ну, значит, один из них, ну, может быть, можно понять. Один, ну, наверное, часов за 5 можно написать, но вряд ли кто-то этим будет заниматься на соревновании. А сейчас пишется, почти любая команда из здесь присутствующих за 5 минут вам напишет. То, что мы думали, что за 5 часов это не успеть. Вот такая скорость прогресса происходит. И главное, что оно теперь уже не кажется чем-то сложным. И так вот сплошь и рядом вот в соревновательном программировании это происходит там, ну, раз где-то лет в 5 происходит новый качественный скачок. Он состоит из множества мелких скачков, вообще говоря, но суть как бы остается неизменной. Вещь, которая кажется нереально сложной, тяжелой, на некотором этапе в какой-то момент происходит осознание, и оказывается, что эта вещь на самом деле очень проста. Вот, знаете, во Франции лет 400 назад за умение уголком делить давали ученую степень, например, да? Это очень сложно было.
Не, ну я понимаю, что тогда так, какие-то римские цифры часто были популярны. Попробуйте, перемножьте там числа, если их римскими цифрами вы привыкли писать. Это вы замучаетесь делать, а разделить это вообще. Вот, но тем не менее, как бы сейчас учат в начальных классах этому. И также происходит в большом масштабе. И вот чем больше вот этих вот циклов вы сможете для себя пройти, тем дальше вы продвинетесь в осознании того, что человечество знает и умеет. А умеет оно на самом деле в настоящий момент очень много. Может, вопросы появляются? Дайте какие-нибудь вопросы, отвечу. А то я все говорю, может, это неинтересно совсем, что я говорю. Есть вопросы? Продолжайте. Продолжать что? Говорить. Да. По поводу, вы являетесь тренером, да, насколько? Да, было дело такое, но являюсь даже. Как вы поддерживаете свою команду психологически? Это же достаточно тяжело. Именно моральная составляющая, да, то есть это очень большой залог успеха на соревнованиях. Как вы стараетесь их поддерживать, чтобы они не падали духом там при неудачах или еще чем-то? Это сложный очень вопрос, потому что дело вот в чем. Все люди очень разные. Вот то, что как бы я сколько лет уже занимаюсь тренерскими обязанностями, 17, наверное. Вот за эти 17 лет я уяснил, что двух одинаковых людей нет. У каждого как бы свои особенности. И кому-то для отдыха, там, для того, чтобы быть в форме, нужно хорошо там расслабиться, сходить там с друзьями, отдохнуть там куда-нибудь. Вот. А кому-то нужно наоборот, для того, чтобы быть в форме, нужно сидеть с утра до вечера и писать код. И нету двух одинаковых людей, вот у каждого свое. И очень важно, как бы, более того, команда зачастую составлена из 3 разных людей, совершенно разных. То есть у них есть какие-то общие черты, но лучше даже, может быть, будет команда, чем в каком-то смысле люди больше отличаются друг от друга, если они сумеют при этом сработаться, а это на самом деле от них зависит, от умения их понять друг друга, найти те самые общие точки соприкосновения. Все-таки, несмотря на то, что все мы разные, мы в чем-то и похожи. И вот, как бы, для того, чтобы команда хорошо работала, она должна быть в первую очередь командой. Это очень важно. То есть, да, бывают такие стратегии, некоторые команды пробуют стратегию, что называется, 3 звезд, когда каждый делает свое. И если действительно взять 3 звезды там, в индивидуальном плане, то может получиться неплохая команда. Но очень много примеров, когда именно команда как команда, она усилила своих членов в несколько раз. И вот команда, которая становится чемпионом мира, часто она имеет это свойство. Не всегда, иногда бывает, что действительно вот звезды просто совсем звезды. То есть, как бы, людей, которые там, вот один человек, его результаты очень сложно повторить, такие люди встречаются, но они встречаются очень редко. Но практика показывает, что хорошая команда, она способна быть с этими людьми на одном уровне практически. Даже если каждый из них не принадлежит к той категории людей, что с утра до вечера качается круглые сутки и там где-то уже всех обогнало до небес. Поэтому, на мой взгляд, то, что важно для сильной команды, это вот именно командный дух. А как его поддерживать? Я не могу никакого универсального рецепта дать. Это нужно с конкретными людьми общаться, смотреть, что именно для них. Кому-то помогает, может быть, значит, попинать как следует, там, это самое, поругать, а кому-то, наоборот, нужно похвалить. Чаще, конечно, да, встречаются люди, которые можно хвалить, которых лучше положительные эмоции влияют. Но иногда, и, кстати говоря, вот в спорте таких людей больше, то есть, если это какой-то профессиональный спорт, встречаются люди, для которых, наоборот, вот так, пинок тоже является хорошей мотивацией, потому что человек внутри себя преобразует вот как-то вот. Нет, тут тоже важно, конечно, не перегнуть палку, там, и никто не будет там дедовскими методами, знаете, как говорят, нехватка железа в организме, да, меня просят. Вот, такими, конечно, методами никто не воспитывает, но, как бы сказать, а что ж вы, это же вещь как бы простая, что ж вы ее не решили? Иногда может тоже оказаться для кого-то неплохой мотивацией, что человек стоит, да, действительно, а как же я это вообще не смог-то? Сядет и разберется, вот, вопреки. На самом деле, вот это умение, оно очень важно, потому что жизнь нас часто ставит в такие ситуации, что хвалить-то некому будет, а решить-то проблему надо.
Вот, и это особенно касается вот той отрасли, о которой я говорил, которая касается каких-то инноваций, там, может, стартапов, каких-то новых проектов, если на передовом крае развития, то вы часто оказываетесь в той ситуации, ну вот у вас вот идет 5 миллионов пользователей серверов, у вас всего 40 штук, что делать-то? Как-то надо перестраивать, и вы не успеваете заново переписать весь код проекта. Вам нужно с имеющимися ресурсами как-то их переделать. Может быть, не самыми привычными для вас методами, действительно тогда было сделано не самыми привычными методами. Системный администратор очень долго ругался на тот способ, которым все это было сделано, но он рабочий, тем не менее. Он позволил выиграть так необходимое время, чтобы потом купить больше серверов, их привести, установить. Это вы понимаете, что это недели, если не месяцы. Да, вопрос? Скажите, пожалуйста, есть ли в современном мире такое понятие, как охота за головами? За программистами охотятся вообще? Ну да, как я уже сказал, крупные корпорации, они вообще очень любят набирать побольше талантливых программистов, особенно из среды спортивного программирования. То есть вот тем, кто засветился на соревнованиях по программированию, чем выше этап, тем больше им приходит всяких предложений о работе, в стиле «скажите, пожалуйста, в каком офисе Google вы хотели бы работать, выберите там». Вот такого плана. Ну, да. Я имею в виду обратную сторону медали, скажем, как в американских фильмах там показывают, да, последний пример, девушка, которая застряла в сети. Например, там всех программистов похищают, они там что-то разрабатывают. Вот такая есть штука в мире или нет? Или все мягко и пушисто? Я про такое не слышал, вот честно скажу. Может быть, где-то такое и есть, но я с таким не встречался, потому что, ну, на мой взгляд, какие-то передовые вещи, вот они чисто из-под палки, сделать их, ну, практически невозможно. Люди просто устроят условно итальянскую забастовку и будут, выполняя чисто формально, как бы невозможно обогнать конкурентов. Ну, то есть, как бы все современные компании, они стараются людей поставить в как бы более или менее райские условия в том плане, что как бы в надежде на то, что кто-то из них, может быть, изобретет что-то действительно гениальное. Да, вопрос еще какой-то был? Да, я хотел спросить, от чего зависит курс криптовалют вообще? Он больше всего зависит от манипуляции рынком, на самом деле, как это неудивительно. Потому что, дело тут вот в чем. На любом рынке выигрывает тот, кто владеет пункт А информацией и пункт Б активами, с которыми можно производить какие-то манипуляции туда-сюда. Вот есть куча приемов, которыми человек, имеющий преимущество, то есть которого либо много денег в том или ином виде, то есть либо в криптовалюте, либо не в криптовалюте, не очень важно в чем, важно, что этого актива много. Ну, либо информации много, а, как правило, и того, и другого. Он может на этот рынок психологически повлиять, создать удобные условия, чтобы этих денег стало еще больше. Но вот, к сожалению, это некоторый фундаментальный закон рынка, с которым не очень понятно, что делать, который заключается в том, что богатые богатеют. Вот. На самом деле, примерно понятно, что как бы... Значит, что с этим делать? Я сейчас процитирую слова, они, может, не очень корректное высказывание одного из золотых медалистов от российской команды Международной олимпиады по математике. Вот. Значит, оно заключается примерно в следующем. Как известно, на Международной олимпиаде по математике школьной очень высокий результат показывает китайская команда. И вот один человек, четырежды участвовавший в этой олимпиаде, сказал такую фразу, что вот, когда я участвовал, китайцы в командном зачете всегда были на первом месте, но я всегда был выше любого из китайцев. Вот. Так же и здесь. Здесь как бы ситуация такова, что есть профессионалы, которые, да, они будут понемногу, потихоньку там манипулировать рынком. Но если вы придумаете что-то действительно крутое, вот лично вы, и не побоитесь это сделать, то у вас есть шанс стать тем самым, кто будет всегда выше всех и изобрести какой-то, может быть, действительно прорывный проект. На самом деле, для того, чтобы начать прорывный проект, нужно не так уж много.
То есть вот большие корпорации, да, все думают, с одной стороны, что с ними сложно бороться, в них работают десятки тысяч людей. На самом деле я могу сказать следующее. Да, одиночкам тяжело, вот как бы нужна команда. Но эта команда для того, чтобы начать, по крайней мере, какой-то прорывный проект, она может быть очень небольшой. И я могу привести пример. Вот когда ВКонтакте было 8 миллионов пользователей, в компании было всего 8 сотрудников, которые так или иначе были связаны с какими-то техническими вопросами, то есть администрированием серверов, написанием какого-то кода и так далее. То есть 8 человек на 8 миллионов пользователей было вполне достаточно. Но они олимпиадники были в основном, да? Ну да, в том числе по математике. Да, вопрос? Вопрос. Если ВКонтакте было мало рекламы, и они больше зарабатывали, зачем они сделали сейчас рекламу в музыке? И вот реклама, когда у них лентя вылетает. Ну, я могу сказать, зачем это обычно делается. Это вот как раз способ половить вот эту самую синицу в руках только для компаний. Они что-то там поделали, в результате в руках крупного владельца оказалась компания. Теперь владельцу хочется отбить свои деньги потраченные. Ну и поэтому хочется, так называется, монетизация. Да? Вот набрали хорошую пользовательскую базу. Теперь нужно деньги получить. Ну как бы, я не знаю, мне вот не очень это нравится. Я считаю, что можно, по крайней мере, ВКонтакте, вот так как он был задуман, он вполне был способен чисто технически конкурировать с Фейсбуком. То есть даже более того, при меньшем количестве серверов он был способен выдерживать большую нагрузку, чем Facebook. Но тут уже так получается, что владелец определяет политику компании, и поэтому, как бы, видимо, новыми владельцами было принято решение монетизировать проект по-быстрому. Ну вот, а что значит монетизировать по-быстрому? Значит, качать деньги везде, где только можно. Вот вам не нравится, что сейчас происходит с контактом? Ну, честно скажу, не очень нравится. Да, я не очень люблю назойливую рекламу. Я вообще не очень люблю рекламу, потому что практика показывает, что достаточно хороший продукт, но сейчас это в меньшей степени верно. Но в целом он в рекламе может практически не нуждаться, он разойдется сам. Просто сейчас, да, современный мир, он в этом плане немножко стал странным, потому что вот у меня такое личное ощущение, что обилие информации приводит к тому, что стирается как бы само качество этой информации. И поэтому особенно многие компании или люди, они стремятся к тому, чтобы просто их имя упоминалось, даже неважно в каком контексте. То есть, знаете, черный пиар сейчас очень популярен, да. Просто нужно, чтобы говорили. А что говорили, хорошее или плохое, это уже стало не так важно. И вот, как бы, да, из-за этого, это есть тот самый эффект, про который я говорил, что, может быть, сингулярность заключается не в росте, а наоборот, из распространения информации в какой-то остановке. Но мне кажется, что человечеству есть шансы преодолеть эту проблему. То есть, может быть, просто нужно какое-то время на то, чтобы эволюционировали сами классификаторы информации. Потому что информации вокруг нас стало уже так много, и она настолько искажена, что требуются какие-то отличные от существующих средства ее приведения в нормальную форму. Ну, то есть вы понимаете, да, что та информация, опять же, которая вываливается в сеть, она отличается от того, что происходит на самом деле часто. То есть, условный пример, когда там люди покупают какую-то вещь, если как бы вещь не работает, они пишут гневные отзывы, а если она работает, они ничего не пишут, потому что она работает нормально же, да? Вот. Ну и как бы очень много таких примеров, это связано не только с конкретными вещами, проектами, а вообще с той информацией, которая в сети появляется. Но часто бывает такое, что люди, которые что-то делают, они не имеют времени на то, чтобы там что-то писать в сети, а те, кому делать нечего, зато много пишут. Вот. Ну и так далее и тому подобное. Нет, конечно, я не против того, что информация должна распространяться свободно, но я лишь говорю о том, что возникает все больше и больше различных искажений. И сейчас как раз человечество начинает понимать о том, как эти искажения влияют на распространение этой информации. То есть, например, до людей начинает доходить, что от распространения информации, например, эффект не всегда прямой. То есть
раньше как считалось, что вот если есть какое-то явление, особенно которое вам не нравится, значит, ну, какая-нибудь, наверное, коррупция, да, предположим, условная, то нужно везде говорить про то, что это явление есть, и типа это хорошо, потому что как бы это способ бороться. Сейчас вот в море информации иногда это производит прям противоположные эффекты, так называемые эффекты второго рода от распространения информации, которые заключаются в том, что люди привыкают наоборот, что вокруг, вот то, что все говорят, что все плохо вокруг особенно. Вот, люди привыкают к тому, что то, что вокруг все плохо, это естественно и так и должно быть. И это производит ровно противоположный эффект тому, что задумывалось тем, кто, собственно, пытался бороться с каким-то негативным явлением. Вот, на мой взгляд, вокруг нас не хватает положительных каких-то вещей, каких-то вот чего-то хорошего и светлого такого. Ну, да, вопрос еще? С какого языка программирования стоит начать новичкам-программистам? Сейчас хороший вопрос. Ну, Python неплохой язык. В принципе, честно скажу, современные языки большей своей частью мне не очень нравятся, потому что в каждом из них есть свои странности. Для того, чтобы некоторые из которых понять, как бы, в общем, понять невозможно, приходится запоминать. Но сейчас, да, многих начинающих программистов учат на Python. Он довольно неплохой, простой язык программирования. Вот у нас есть хороший язык Kotlin, не знаю, насколько он для начинающих программистов пойдет, но забавная штука тоже, да. На нем, правда, мало кого учат. Да, вопрос? Почему и как вы стали математиком и программистом? Почему вы этим не увлеклись? Ну, так получилось. Я пробовал как бы, в детстве смотреть, что мне нравится. Как-то попал на математические олимпиады сначала. Потом на олимпиады по программированию. Потом делал как все. Ну и так вышло. В общем, компьютеры пришли, и я пришел тоже к ним. Ну, то есть, ну, я старался найти то, что у меня получается. То есть у меня, как бы, в принципе, есть такое правило, которого я с детства следую. Это, если что-то не получается, какую-то вещь, вот часто люди это правило неправильно интерпретируют. Вот в моем случае правило выглядит таким способом. Вот, ну, на самом деле, в какой-то книжке, да, я видел в такой форме. Если вам дали по морде, попробуйте что-нибудь другое. То есть, если что-то не получилось, попробуйте как-то изменить то, что вы делаете. Часто люди, вот дело вот в чем, инстинктом, ну, по крайней мере, по моим ощущениям, в людях заложено другое правило. А именно, если что-то хорошо работало, то нужно это повторить. Вот это неверное правило. Вот вы в математике, вот утверждение из А следует Б, и из не А следует не Б, это разные утверждения. Вот на мой взгляд, эти правила отличаются вот именно как вот эти два утверждения. То есть правильное правило, что если у вас что-то не получилось в какой-то конкретной ситуации, то не стоит делать ровно то же самое еще раз. А вот если что-то получилось, то это ничего не значит. Да, я понимаю, что с этим тяжелее жить, но я как-то вот с детства следовал именно такому правилу. Ну и так как у меня очень много всего не получалось в свое время, то есть я брался в детстве очень за большое количество вещей, и там, то есть вот если посмотреть, скажем, когда я был школьником, программы, которые я писал, там можно найти десятки программ, которые я начал писать, но не закончил. Вот, но так или иначе, в конце концов я написал какую-то программу, которая потом даже довольно неплохо разошлась. Такое была сеть FIDO по модемам, вот тем самым на 14400. Некоторые говорят, что FIDO это значит фиг дозвонишься. Но на самом деле нет. Вот. Ну и я написал для нее такой мейлер. Ну да, я был школьником, тогда была популярна. Ну, в итоге я дописал уже на первом курсе, по сути, это. В 11 класс я дописал уже на первом курсе. Ну, в итоге я написал мейлер. Я его как-то не очень хотел давать, правда, никому, но мне его выпросили, и он даже разошелся. То есть мейлер — это такая программа, которая отправляет, принимает почту, там всякие протоколы реализует, распаковывает. Вот, ну вот так. Да. Нет, начало ВКонтакте, это можно тоже сказать, да. Ну, давайте я на вопрос отвечу. Хорошо.
Есть разные университеты, да, вузы во всем мире. Есть МФТИ, MIT. Как вы считаете, в чем разница обучения? Да? Сильных вузов достаточно, но от чего вообще зависит, когда успешность человека, возможно, или как выбирать, допустим, MIT, МФТИ? Разные подходы, возможно, вы сталкиваетесь, да, на олимпиадах с разными вузами, да, разными студентами. Да. Подход должен быть разный. Я могу сказать свое мнение, оно, может быть, отличается. Для вуза, вот, чтобы быть хорошим вузом, главное предоставить возможности людям для развития. То есть, как бы, ну, иногда эта возможность заключается действительно в том, чтобы кого-то пинали, но не всем это нужно. Главное, чтобы вот каким бы путем не пошел человек, у него по этому пути могло бы что-то получиться. Но его, по крайней мере, бы он мог бы идти по этому пути. То есть, как бы, чем больше возможностей, вот спортивное программирование – это только одна из возможностей научиться программированию. Я никогда не говорил, что это там единственный способ. Есть много других способов, есть много хороших программистов, которые не проходили через это. Но это хороший, красивый путь, он работает. Может быть, не для всех. Если для кого-то он не работает, вот попробуйте что-нибудь другое. Правило есть, да? Вот. Для человека, который поступает в вузы, ситуацию я вижу так. Очень важно выбирать не вуз даже, а выбирать конкретного человека, с которым ты будешь работать. Вот именно того, кто будет тебя учить, того, кому ты не безразличен. Это самое большее, что можно получить вот с внешнего. То есть на самом деле самое приоритетное – это просто работать самому. Но если удастся найти человека, который будет работать с вами, то это очень большой плюс. Вот именно с вами. Вот. Далеко не всем, конечно, это удается. И, в принципе, если этого нет, то можно многим вещам научиться самостоятельно. Но если есть человек, который будет вам помогать на этом пути, то это может сэкономить вам очень много сил и времени. Ну, вот так. Можно я еще немножко скажу? Спасибо вам за вопрос, очень хороший вопрос. Но я бы хотел его чуть-чуть иначе поставить. Дело в том, что практически в любом вузе вы можете довольно много получить. Вопрос только в одном, сколько вы захотите. Вот это самый главный вопрос, да? Ну, я боюсь, что Андрей Сергеевич со мной не согласится, но все-таки произнесу такие слова, они не мне принадлежат, а тем людям, которые учились в Московском университете и в Петрозаводском нашем, да? Вот вы это слово не произнесли. МФТИ там и так далее. Это хорошие вузы. Вот. Значит, было сказано, что примерно один и тот же уровень преподавания вот в этих вузах столичном, высоком, да? И, скажем, ну, так назовем периферийным Петрозаводском. Понимаете? Вот. Но, скажем, в том же Московском университете, там есть независимый Московский университет. Вы хотите? Пожалуйста. Дополнительные лекции слушайте, читайте какие-то материалы. Я учился в Ленинградском университете в свое время. Вот. И я вам скажу, что ну вот, учился на пятерке, конечно, в свое время, да? Но на лекции на старших курсах редко ходил. Больше ходил в библиотеку, что-то почитать. Вот, понимаете, вот, стремился к чему-то. Ни один университет не даст вам те знания, которые вам потребуются на работе по окончании. Вам придется добирать. И чем раньше вы этим займетесь, тем интереснее будет ваша судьба. То есть в течение учебного срока нужно как-то себя догружать, понимаете? Если вы хотите стать успешным. Ну, так же, как, например, Андрей Сергеевич, на каком курсе стал чемпионом мира? На втором. На втором курсе чемпионом мира. А? Нифига себе. Вот сколько он занимался? То есть здесь, конечно, важен вуз, да? Но не только вуз, а отношение к занятиям. Вот что самое главное для того, чтобы вырасти успешным
успешным человеком. Спасибо, извини, пожалуйста. Нет, Владимир Алексеевич, вы правы, конечно, да, что человек должен работать сам. Если человек сам выберет для себя уйти куда-нибудь в сторону, но это тоже может быть неплохой путь для кого-то. Ну, то есть, если вы решили связать свою жизнь с программированием, то, по крайней мере, получить стабильную, хорошую зарплату можно, причем как и в России, так и на Западе, вообще без каких-то проблем сейчас. Вот, вопрос лишь в том, что вы в конечном итоге хотите получить. То есть, на мой взгляд, вот как бы для меня лично важно, чтобы то, что я делаю, оно вносило в какой-то вклад вот именно в то, что происходит с человечеством. Ну, тот же ВКонтакте, Телеграм – это распространение информации, безусловно. Опять же, палка о двух концах, но можно сказать, что все палка о двух концах. Как бы любое средство, которое изобретает человек, можно использовать там и на благо, и для разрушения. Как бы. Вот. Главное, чтобы это средство было, и те люди, которые могут его использовать в плюс, оно у них тоже было. Вот. Поэтому в первую очередь важно, чтобы деятельность приносила какой-то реальный вклад. Вот, к сожалению, очень много, особенно среди тех вот офисных работ с 9 до 5, очень много того, что я называю просто симуляцией деятельности. То есть, как бы, ну, человеку выдают какие-то задания, но он их выполняет. Вот. Но потом, через пару лет, выясняется, что как бы, этот проект вообще никто не вошел, его просто закрыли и все. И это сплошь и рядом происходит. Или просто какая-то деятельность производится, потому что, ну, так привыкли. Ну, и вы даже можете за это зарплату получать. Но, как бы, я вот не очень люблю, когда до такого доходит. И что интересно, когда компания вот начинает переходить из этой фазы стартапа, когда в ней там очень мало человек работает, там 8, 10, ну, может, 20, в фазу, когда работают сотни, в ней очень много начинается таких вот проблем. То есть, как бы, эти сотни выполняют ту же работу, что выполняли 20. Может быть, они, конечно, работают каждый раза в 2 меньше, но их зато становится в 10 раз больше. И проблема в том, что работа большинства из них в итоге, она уходит вот куда-то вот совсем в молоко. Ну, то есть, вот это то, чего я не люблю. На мой взгляд, лично для меня важным является то, чтобы деятельность каким-то образом была использована потом в будущем в жизни человечества для улучшения. Но тут как бы у каждого свой, может быть, взгляд на мир. Кому-то важно одно, кому-то важно другое. Поэтому я переубеждать, конечно, никого не буду. Тут ваше право выбора и ваше право делать то, что вам хочется. Но как бы, если вам хочется действительно достичь чего-то значимого, то, как правило, нужно идти по тому пути, где придется много работать и на нем будет много неудач, пока не придут успехи. Это 100%. Еще какие-то вопросы? Что, нет вопросов? Я всех загрузил в жуткой философии. А вот вопросы. Как стать чемпионом мира? Да, давайте отвечу. Да. Вот Телеграм же полгода назад сколько заблокировали, а видно было. Что значит заблокировали? Его нельзя заблокировать. Еще в феврале 2014 года была разработана технология, которая не позволяет заблокировать Telegram. Мне кажется, Роскомнадзор об этом не знал. Просто дело в том, что то есть в Telegram запустился в августе 2013, вот в феврале 2014 года у нас уже была эта технология, которая была использована. Вот. И более того, летом 2014 года с помощью этой технологии пытался Ирак заблокировать Telegram, но у него ничего не получилось. Как-то вот Роскомнадзор вообще не понимает, во что он вписался, мне кажется, в интернете. Но единственный способ что-то заблокировать в интернете – это белые списки. То есть как бы доступ разрешать только к определенным сайтам. Да и то, если там есть какой-нибудь форум, или файлы какие-то можно постить. Все вы знаете, да, что такая бывает стеганография. Ну, то есть можно, условно говоря, передавать информацию, например, четностью длины слова в предложении, например. Или, может быть, такая mp3-шка, которая, если специальным декодером по ней пройтись, из нее какая-то еще дополнительное текстовое послание выпадет совершенно
совершенно случайно, при этом не имея ключа его получить никаким образом невозможно. Ну, как бы способов передать информацию великое множество, и пытаться бороться с распространением информации, на мой взгляд, странно, но это как бы пустая трата ресурсов. Нет, но она выполняет полезные обучающие функции, потому что люди, которые хотят действительно получить информацию, как правило, они этого хотят для того, чтобы чему-то научиться, они придумывают способ ее получить. Просто это становится чуть сложнее. Ну, вот, в общем, как бы, поэтому, как бы, как можно заблокировать Telegram, мне не очень понятно. Более того, можно разработать такую систему, которая вообще полностью децентрализована. Я не знаю, вот станет ли блокчейн-платформа Telegram такой системой, но можно разработать систему, которая абсолютно полностью децентрализована, то есть информация не хранится, ну, в некотором смысле нигде. И пока узлы этой системы хоть как-то связаны между собой, то эта информация в ней есть. Ну, вот. Другое дело, что мне неизвестно пока ни одной практической реализации этой штуки. То есть проекты были, вот есть слабенькая надежда, которая, правда, тает с каждым днем, что блокчейн-платформа Телеграма окажется хотя бы прообразом такой системы. Но, к сожалению, та информация, которая сейчас проходит, она немножечко разочаровывает. Но, тем не менее, будем ждать и надеяться. Хотя, вот честно, я в это уже практически не верю. Как бы то, что я слышал про блокчейн-платформу Телеграма, скорее всего, будет, ну, очередная обычная вещь, может быть, будет куча хайпа вокруг нее, но, к сожалению, прорыва ждать пока не приходится, ну, на мой взгляд. Хотя, дай бог, что я ошибался, но посмотрим, что будет. Да, как стать чемпионом мира, Владимир Алексеевич, вы спрашиваете. Ну, понимаете, в чем дело? Как бы тут нужно работать все время. Но и как бы, ну и везение нужно, куда же без него. Но с другой стороны, знаете, так говорят, везение улыбается, как правило, тем, кто больше работает. Ведь если вы больше пробуете разных вещей, вот тех самых, то у вас, конечно, неудач будет больше, но если вы правильно делаете, не повторяете, чтобы вот не долбитесь в одну и ту же стену, а разными способами пытаетесь что-то делать, то успехов, скорее всего, будет больше. Вот не факт, что чемпионом мира вы станете, может быть, вы добьетесь чего-то в совсем другой какой-то области. Но рано или поздно вот точно можно что-то найти. Как бы, ну, конечно, да, кому-то может совсем не повезти, но подавляющее большинство людей, которых я видел и учил, они имеют очень высокий потенциал. Ну, то есть, скажем так, если бы они вот поставили вот конкретно цель там, вот, достичь максимального результата на чемпионате мира по программированию, там 5 лет отдали бы только этой цели. Ну, медаль на чемпионате мира многие бы из них могли получить. Я не скажу, что все, кому-то бы, может, не повезло, кого-то бы что-то не сложилось. Но в этой цели, в принципе, нет ничего запредельного. Проблема в том, что часто обстоятельства, которые вокруг нас происходят, они оказываются сильнее нас, они нас ограничивают. Вот. И есть очень много как бы, вещей, человек к хорошему очень быстро привыкает. А для того, чтобы вот делать этот шаг, но развитие, которое скачками происходит, каждый раз приходится немножечко все-таки чуть-чуть из зоны комфорта выйти. Я не скажу, что это хорошо выходить из зоны комфорта, особенно насильно это делать. Как бы нет, не нужно никакого насилия. Это все должно быть органично и естественно, с одной стороны. С другой стороны, должно быть движение вперед. А движение вперед, оно невозможно без того, чтобы вот все-таки какое-то расстояние пройти. Вот знаете, как альпинисты, которые на гору взбираются, они тратят какие-то усилия. Вот тут так же на самом деле. Тут каждое достижение – это как новая покоренная вершина. Они все разные, да. Ну, поэтому с одной стороны, да, надо идти. Вот, с другой стороны, ну, никакого откровенного насилия над собой. Другая крайность тоже, как правило, ни к чему хорошему не приводит. То есть тут нужно искать, ну, вообще в жизни много где нужно искать золотую середину. То есть любая крайность, что в хорошую сторону, так сказать, что в плохую, она на самом деле, как правило, печально заканчивается. И вот про вот это возвращаясь, то, что я говорил, про то, что
если не получилось, то не повторяйте. Вот если это правило, часто люди попадаются в ловушку вот того самого, что делать то, что вот один раз хорошо получилось, и делать. Вот хуже нет застрять в этой ловушке, потому что на самом деле, если вы стали на одном месте, и вы делаете то, что у вас получалось, то у вас есть очень большие шансы не заметить, как то, что вы делаете, в какой-то момент ушло в прошлое. И на самом деле вместо вот этой самой стоянки на месте вы уже катитесь под откос в пропасть с огромной скоростью. То есть вот в каком-то смысле стабильность – это очень страшное слово. С одной стороны, действительно, как бы для спортсменов важна там стабильность результатов. С другой стороны, стабильность в плане вот то, что вы все время делаете одно и то же. Мир не будет стоять на месте вместе с вами. Мир будет меняться, и меняться он будет с большой скоростью. И у вас есть все шансы за ним успеть, но для этого надо тоже двигаться. Не факт, что нужно двигаться вот ровно туда же, куда движутся все, даже скорее наоборот. Иногда нужно двинуться чуть-чуть вбок, поискать там, где еще не искали. И двигаясь, вы наверняка что-то найдете хорошее. Сейчас столько как раз задач открывается перед человечеством. Наконец-то начинает оно, например, понимать, как устроены наши гены, то есть и вообще как работает мозг, может быть, какие ловушки есть для нашего сознания или подсознания, как они влияют. И тут еще огромное поле неизученных вещей. И мне кажется, у вас есть все шансы найти вот в этом поле какой-то правильный для вас путь и придумать что-то хорошее, что вам было бы интересно. Еще какие-то вопросы? Пока готовятся, я несколько слов добавлю на эту тему, да? Вот, друзья мои, хороший ведь вопрос на самом деле, да? Вот какой-то аналогичный был, когда первый раз мы собрали студентов на загородные сборы в 1998 году. И тогда единственный школьник, может, кто его знает, да? Это Коля Горин, это преподаватель многих поколений школьников. Впоследствии он спрашивает у ректора Виктора Николаевича Васильева: а скажите, пожалуйста, как мне стать лектором? Нахал такой, да? Вот. Что отвечает Виктор Николаевич? Он взял из своего жизнеописания, как он родился, как он из блокадного Ленинграда выбирался по дороге жизни, как он работал с 7 лет на заводе, как он горел в подводных лодках, поскольку 5 лет плавал в дизельных лодках, работал мастером производственного обучения ПТУ и так далее. Вот это его путь к вершине, к тому, чтобы стать огромным ректором университета развивающегося. Да? Вот. Но я вам еще хочу сказать. Как-то я выступал в Хельсинки перед студентами и преподавателями финских вузов. Вот. И, значит, мне такой вопрос задали. Владимир Алексеевич, а как стать сильным олимпиадником? Я говорил об олимпиадах. Вот. Я на это ответил. Ну, так как понимаю. Надо прочитать десятки и сотни книг. Надо решать тысячи и десятки тысяч сложных задач. Это все надо проделать, да? Это надо проделать. Ну и все, затихло, значит, вот. Только один студент, но я по-фински не очень понимаю, да? Если не сказать, что не понимаю ничего, да? Только термин, есть такое слово, знаю, да? Вот один говорит, что-то мукнул, я у переводчика спрашиваю, что он сказал. А ответ был такой: в Финляндии так не принято. И вот смотрите результат, да? Если вы возьмете IT-парки, у нас вот рядом свой, да? А в Финляндии много в разных городах IT-парков, да? Вот. То вот я был удивлен. Я был удивлен. Я объехал многие из них. И почти все, на мой взгляд, серьезные проекты ведут российские руководители. По крайней мере, по идеологии разработки. Ну, там какая-то ерунда, типа того, что вот давайте подсвечивать разными лучами. Тут мы видим 2 цвета, тут 4, тут 8 на одной бумажке, да? Ну, вот это чего? Это неинтересно, правда? А там, где речь идет о серьезных разработках, вот оказывается, россияне приехали, в том числе из Петрозаводского
госуниверситета. Вот. То есть на самом деле, конечно, надо пахать и пахать. Вот. И прав абсолютно Андрей Сергеевич, когда сказал, не надо себя насиловать. Да? Я знаю очень много ребят, которые, вот, вот пример я вам скажу, один простой самый. Да? Человек занимался математикой, заканчивая школу, писал курсовую работу в университетском лицее у меня. И написал мне такую программу, что просто, вот вы знаете, тут не хочется в руки взять листочек с распечаткой. Ну, некрасиво. Говорю, Денис, ну что ж ты мне принес? Ой, я не люблю программирование. Не люблю. Ну, ладно. Не любишь, работает. Какая разница, да? Вот. Значит, что выяснилось потом, да? Это на 3-м курсе он понял, вошел во вкус и начал решать задачи программистские. И сейчас это один из сильнейших системных программистов нашего IT-парка. Он участник финала чемпионата мира. Этот человек, ну, медалей, правда, нет, но это все равно очень почетно, да? Вот. И он до такого состояния дошел, что он не мог не решать задачи. Знаете, вот что-то свободное едете в троллейбусе, да? Вот. Ну, может быть, там что-то подумаете хорошее, да? А он вот думает, как задачу решать. Вот. Для него это радость. Опять же, Геннадий Короткевич, да, который 5-кратный чемпион мира. Вот. Так вы знаете, он где-то 6 лет программит. У него родители программисты. Да? Вот. И мы его спрашиваем с ректором Анатолием Викторовичем Ворониным: Геннадий, а ты вот как, вот каждый день по 2 часа или что? Нет, нет. Я, говорит, люблю решать задачи, новое что-то. Понимаете? Новое, да? Вот. А если нет, так я на рыбалку схожу, футбол есть, хорошо, все. У меня много дел, конечно. И вот таким образом, я не знаю, как себя заставить, надо, не надо, да? Надо поставить цель, надо поставить цель. Я в 7 классе поставил цель стать математиком, потому что учительница русского языка сказала, что я русский язык никогда знать не буду, наверное, математик. Я решил ей на слово. Вот видите, вот сыграла роль некоторую, да? Я перед вами стою профессором. Смешно? Вот. Какие-то обстоятельства, да? Поставьте перед собой цель, работайте. Это трудно. Но, вот вы знаете, еще я говорю своим студентам, многим, да? Многим студентам. Говорю, вот понимаете, вот вы можете учиться на троечке. Вот так вот, идти вдоль земли, да, лететь. Ну, можно так, конечно. Ну, чего, закончите университет, диплом получите, на работу устроитесь. Тяжеловато будет, да и низковато, да и риск большой. Что-нибудь влепиться, да? Вот. Но если вы приложите усилия и подниметесь вверх на высокие слои атмосферы, как самолет, да, по аналогии, то лететь вам будет легко, скорость будет больше, и результаты, конечно, ваши будут значительнее. Да? Вот имейте в виду, что все зависит только от вас, прежде всего. Да? Все, давайте вопрос Андрею Сергеевичу. Да, я готов, я могу еще ответить на что. Давайте, есть? Но вот то, что Владимир Алексеевич сказал, я еще важную вещь хочу сказать, что когда вы что-то делаете, да, очень важно не бояться неудач. То есть надо переживать. Их будет какое-то количество, но если вы правильно к ним относитесь, то вы все равно будете двигаться вперед. Как говорили, знаете, то, что нас не убивает, делает нас сильнее. Вот в таком плане. То есть вы на пути вперед вас ждет много мелких разочарований, но ваша задача двигаться, не сдаваться, и вы рано или поздно найдете. То есть, и самое важное умение, которое нужно развивать, это, конечно, умение учиться. То есть, это то самое экспоненциальное развитие вы получите, которое в точку сингулярности приводит, но в рамках одного человека.
Вот это, вот, мне кажется, то, к чему стоит стремиться. Вот я видел вопрос, да? Да, я хотел спросить, ну, может быть, уже последний вопрос. Вообще о нравственности в этом мире IT, да? Я имею в виду людей, которые пишут вирусы. Вот, что у них в головах? Откуда они вообще берут это? Ну, вы знаете, среди вот я боролся со всяким спамом и такими вещами. На самом деле очень много среди хакеров просто людей, которые развлекаются, которым делать нечего. И что интересно, большинство людей, которые вот достигли какого-то высокого уровня, они на другой стороне. Их может быть мало, но среди хакеров и всяких спамеров и прочего, да, есть отдельные исключения, но, как правило, это такая вот, как это неудивительно, серая масса. То есть они берут тем, что их много. Ну, либо это люди, которые просто решили развлечься, то есть они не хотели ничего плохого делать. Либо это какие-то люди, которые, ну, авось что-нибудь получится там, ну и у кого-то получается. То есть, да, есть отдельная как бы каста людей, которые действительно либо какие-то хакеры от Бога, либо ну, то есть вот как в фильмах показывают, вот на самом деле такого почти нет. То есть вот в фильмах, да, показывают, вот хакер пришел к двери с каким-то девайсом, там все быстренько взломал, все, сразу все это самое, все сети подчинил. Вот нет этого. Даже более того, на самом деле есть соревнования не только по программированию, есть такие соревнования, CTF называется, которые как раз занимаются тем, что люди ищут всякие уязвимости, да, и пытаются с помощью этих уязвимостей чего-то добиться. Это на самом деле тоже такое довольно интересное направление деятельности, ну, так сказать, информационная безопасность. Можно сказать, один из возможных путей становления программиста. Так вот, как бы большинство тех, кто вредит, у них в головах вообще ничего нету. У них просто получается это случайно. И они часто делают одно и то же, но некоторым людям иногда приходит в голову вот такое. Ну как можно сказать, вот у человека, который написал на парте неприличное слово, ну что у него в голове? Ну вот примерно то же самое. Слово есть. Ну вот, наверное, да, вот это слово, наверное, есть. Да. Вот, ребята, вот смотрите, это такой же вопрос. Вот. Подросток сжег Успенский собор, помните, да? Он просто взял, чиркнул спичкой, облил бензином и сжег. И сгорел собор, да? Вот таковы морально-этические. А ему все равно. Он вообще не понимает, в каком мире он живет, откуда этот собор взялся и что он творит. Он же не понимает. Ну, может быть, и хакер не понимает, что он делает. Да? Но тут есть большая проблема. А чем заняться? Ну вот хорошо, вы занимаетесь математикой, вы занимаетесь программированием, да? Вот, а какой-то там человечек, вот, может быть, что-то там понюхал, выпил, съел, там, я не знаю, проколол, да? Или просто ему делать нечего, а надо развлечься. А о том, как это оценивается и что ему светит за это, ему в голову не идет вообще. Вот не думать ни о чем, может быть, кроме себя, и то, если вы о себе думаете, вы такого себе не позволите, да? На ближайшие 5 минут или вечер перед друзьями выпендриться, да? Вот. Ну, можно и так, в принципе, да? Печально, что механизма предотвращения таких вещей у нас, в общем-то, нет надежного. Это очень грустно и печально. Вот. Ну и хакерство. А чего? Я овладел этим, а дай-ка я вот возьму, да совмещу. А интересно, а что выйдет? Ну, что вышло, то и вышло. Думать надо, опять же, да? Если нет воспитания, тогда нет и результата, да?
Ну что, все на этом? Ну да, нет, я сейчас еще пару слов скажу. Да, желание это, а что выйдет, на самом-то деле это неплохое желание, просто оно применено не туда. И вот, на мой взгляд, всегда было интереснее находиться с другой стороны. То есть, вот, по моему опыту, если есть какая-то вот такая черная серая область, которая как-то вредит, всегда можно придумать какие-то забавные интеллектуальные способы с этим бороться. Даже если это кажется поначалу невозможным, там тысячи спамеров, какие-то атаки на какие-то монеты, там на блокчейны, всегда можно придумывать оригинальные способы, которые будут побеждать этих хакеров. Вот на мой личный взгляд, это намного интереснее. И, как правило, при правильной работе вот этой вот светлой стороны, она выигрывает, в общем. Ну вот не знаю, почему-то так обычно получается. Если этой светлой стороны было недостаточно в данном конкретном проекте, то есть не было нормальных специалистов по безопасности, тогда этот проект может проиграть, да. Но с точки зрения вот именно специалиста по безопасности, хороший специалист по безопасности победит практически любых хакеров. Вот так. Я еще хотел спросить, как вы думаете, какое будущее у биткоина? Будет ли как-то проникать в повседневную жизнь? Вот это сложный вопрос. Знаете, биткоин сам по себе это такой продукт, который обеспечивается, да, в основном теми, кто жжет электричество. Вот, но его значение как раз заключается в том, что его сложно подделать. И на самом деле вот вокруг этого будет вертеться, как мне кажется, его будущее. То есть сейчас есть такая не очень хорошая тенденция, что биткоины добываются в основном китайскими майнерами. Если как-то китайское правительство начнет это все контролировать, я не знаю, смогут они или нет, но китайцы вообще в этом неплохие. То есть они любят всякие закладки, вон американцы уже запретили, по-моему, китайские телефоны, да, вот, вставлять. Ну и, в общем, они не считают это чем-то предосудительным. То есть мы всегда смеялись над американскими продуктами, что типа вот, значит, какой-нибудь американская фирма произвела, если придет специальная последовательность там, из 16 байтов, то можно выполнить произвольный код на процессоре или что-нибудь еще. Но на самом деле китайцы в этом такое ощущение, что больше преуспели. И вот если биткоин каким-то образом возьмут под контроль, то он этого не переживет, к сожалению. Но сама технология – это еще один шаг к нашему будущему. То есть в том или ином виде. То есть не обязательно вот proof of work, как сейчас. Возможно, какие-то гибридные схемы. Она, скорее всего, будет существовать. То есть неизвестно, будет ли эта монета вот именно тот биткоин, который мы сейчас знаем и видим, или это будет что-то другое, еще один шаг. Но как бы что-то будет, но не факт, что это будет именно тот биткоин, который сейчас. Может быть, у этого биткоина, который сейчас, есть еще несколько будущих скачков. Может, уже и нету. Тут предсказать сложно. Если бы можно было предсказать, любой рынок, он случайен по своей сути. И побеждает на нем тот, у кого больше информации и больше денег. Вот, и это нужно иметь в виду. Поэтому любые прогнозы, которые вы видите, они чаще всего не сбываются. В одной хорошей книжке было написано, как пишется книга «10 лет успеха в торговле на рынках». Значит, берется 1024 трейдера. Из них 512 показывает положительный результат в течение года, 512 отрицательный. Берутся 512, из них 256 показывает положительный результат, 256 отрицательный. И так 10 лет. Остается один, который все 10 лет показывал положительный результат. И он пишет книгу «10 лет успешной торговли на рынках». Ну, вы понимаете, это случайный процесс. Кто-то получает плюс, кто-то минус. Если вы имеете какой-то бонус в качестве информации или ресурсов, то у вас больше шансов получить плюс. Но на самом деле, как правило, как это неудивительно, если есть какая-то крупная компания, то она не такое уж большое преимущество имеет перед талантливыми одиночками. Но это то, что вот я говорил до этого. Вот. Давай я немножко поясню. Этот вопрос второй раз возникает, да? Вот представьте себе, да, что вы пришли домой и напечатали на принтере тубики. Да? Электричества не надо, бумага там какая-то хитрая, да? Ну и что, напечатали, слава Богу, да? Какая у них цена? А никакая. Ну, цена бумаги потраченной, да? Даже не цена, а стоимость. Вот мы потратили, это стоимость. А цена сколько за это можно получить? Например, рублей или долларов. Да? Вот.
Но если вы сумели, да, каким-то образом внушить сотни тысяч, миллиону человек, что ваши тугрики имеют цену, стоимость определенную, да? Ну, что ж, тогда тугрики будут обменивать на рубли все, на доллары, да? И появляется вот новая денежная валюта, да? Знаете, но ведь есть закон развития денег, это экономический, а не математический закон. Вот деньги, рубли, которые у нас, они обеспечены валютой, золотом Центробанка и так далее. И так далее. А вот вы взяли к ним и примешали еще какие-то тугрики. Вот. Ну, тугрики меняют на рубли, да, да. Когда надоест менять, кто-нибудь один скажет, а зачем мне ваш тугрик? Да я за него 5 копеек не дам. Вот. И может возникнуть обвал. Это реально вполне. Так же, как может возникнуть обвал доллара, рубля, но тут более вероятен обвал вашей валюты самодельный, понимаете? Во-первых, она мешает жить, потому что если у меня 100 рублей, и я еще 100 рублей добавлю тугриками, да, то все будет, общая эта сумма товаров, она на 100 рублей была рассчитана. Это расчет Центробанка. Вот. А тут оказалось 200. Значит, все подорожает в 2 раза. В 2 раза. Это реально. И вот эти биткоины, они, естественно, такому процессу ведут инфляции валют разных. Да? Ну, допускается, ну чего, ладно, пусть ребята балуются. Если их будет сильно много, вот, тогда они потеряют мгновенно стоимость. Ну вот смотрите, картина пропала, да, Тихорской галереи. Вот. Сколько она стоит? Миллионы рублей, да, или долларов? Ну пусть она миллионы стоит. Да? Вот. Вот смотрите, стоит ли она миллионы? Вот мне завтра принесут эту картину. Пусть она не ворованная, настоящая. Скажу, ну да, рублей 200 я дам. То есть стоимость биткоина, рубля, любой товарной ценности, она такая, какая она воспринимается обществом. Вот сейчас в моде биткоин, хорошо. У меня один студент много лет назад запустил компьютер и нечаянно нажмул сразу 2 биткоина. Потом они стали стоить $40 тысяч. Парень, так ты иди купи квартиру. Да я потерял. Я не знаю, как он нашел, как их потерять, это Титов. И чудо. Вот. Но, понимаете, это никак их не восстановить. Да? Но это все мелочи. Да? Дело в том, что вся эта структура может единомоментно рухнуть. Вот в чем непрочность. Да? Друзья мои, ну что, наверное, заканчивать будем. Да? Спасибо вам большое, что приехали, провели эту лекцию. Здесь небольшой чисто символический подарок от нашего университета. Спасибо. Спасибо большое. Всем успехов. Я надеюсь, что вы себя найдете и что я смог вам сказать что-то полезное, хотя, честно сказать, мир настолько многогранен, что у каждого свой путь. Но я верю, что у вас все получится. Дерзайте, ну вот, друзья, не сдавайтесь. Еще вам сказать, да? Наверное, сегодня